Гиль, ты не перебивал? Ну что ты, выше нос. В обхвате мы с тобой равны. Такого не откажется обнять любая женщина. Мы теряем время. Каждый должен что-то рассказать. Когда дадите рассказать вы мне об Лотике и об его жене? Давным-давно в ломбарде жил рыцарь. Купец, 2 месяца как он женат. Супруга сущая Мегера. Он 6 десятков лет прожил холостяком, но не тужил у тех любовных, не чураясь. Толь набожным с годами стал, толь просто выжил из ума, но он жениться возжелал. Искать старательно весьма себе невесту начал он. Не девушку, а эталон. Чтоб молодая, чтоб верна, и чтоб мечтала лишь она меня лелеять и любить, и лишь обо мне заботой жить. Податлива в мужских руках, как воск, чтоб знала Божий страх. Когда вступил ты в возраст престарелый, жениться на молодой поступок смелый. Пускай я щет, себя я ощущаю, как дерево в цвету в начале мая. Узнать мужчина должен, умна ли она, скромна. Или выпить любит, не вздорно ли, не слишком ли горда. Я вижу в браке лишь расходы, заботы, свары и невзгоды. Гроша не стоит весь ваш опыт и ваша мудрость. Он обречен. Так день за днем и ночь за ночью одной лишь мыслью полон януарий. Кого избрать из девушек окрестных, кого свою спутницу сделать. Оценивает их он ежечасно и, наконец, находит предпочтение. Девица имя сладкозвучно Майя. Не стану я вдаваться в эти санья, как оформлялись брачные бумаги. Но, разумеется, само собой, жена наследницу у мужа стала. Венера любят над людьми смеяться. На свадьбе веселились все и пели. Все, кроме сквайра, молодого Демиана. Опасно пламя, что молодую плоть сжигает. Прошу я всех немедленно удалиться. Женою Бог не запретил у тех, что без нее грешно, то с ней совсем не грех. И так трудился он, пока не расцвело. Вот и лето пришло, и кукушка поет, раскуку, ракуку, рикуку. Обмен объят любви огнем, желание душу выедает в нем, и он в письме решил сказать о том. Жалься. Письмо, как только Майя прочитала. Удачи. Есть женщины, их встретишь каждый день, чья грудь таит не сердце, а кремень. Такая бы несчастного сгубила, но Майя нежная его ответным чувством одарила. Старик отца да ключ себе лишь доверял. Прекрасней сада свет наш никогда не знал. Тот сад был так хорош, что там, резвясь порой, Плутон и Прозерпина играли меж собой. Непостоянный рок, ты наделен не меньшей лживостью, чем скорпион. Ослеп. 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 Ну вот, проходит месяц, два, умерилась его печаль. Но юную жену старик не отпускает, от Майи ни на шаг не отступает. Хоть он не зряч, надзора не сбавляет. О, Януари, было бы мало прока, когда бы взор твой мог бежать далеко, как корабли. Труднее ли обмануть того, кто видит?
стоит, чем слепца. Ничуть. Ключа сняла на воске слепок Майя. И Демьян, что делать, тоже знает. Моя жена, хотя не врячу уж не молод я, будь мне верна. Ой, я свой пол бесчестьем опозорю, меня тотчас вы утопите в море. Хотя неверность больше свойственна мужчинам. Измена, отродясь в крови у женщин, лишь стоит ей предаться блуду, я мужу зренья возвращу своей силой. 10 глаз пусть у мужчины будет, мы, женщины, его перехитрить сумеем. Ну что ж, увидим. Я вижу груши пред собою, и смерть как хочется отведать их. И в моем, поймите, положении... Эх, напрасно, слугу не взял я и дыму с собой. Вы обхватите ствол руками, тогда смогу взобраться я. Простите, дамы, если навлеку ваш гнев, я грубый человек. Но Демьян поднял ей платье и... Майя! Распутница, что делаешь ты там? Сейчас же отвечай. Что с вами? Узнала я, чтобы вас от слепоты избавить, на дереве вступить в борьбу с мужчиной надо. Коли это удалось, я очень рада. В борьбу? Да за тебя! Вот ваша благодарность за прозрение. Впрочем, и человек, проснувшийся недавно, предметы видит не совсем исправно. Всегда пройти какой-то должен срок, чтоб он отчетливо их видеть мог. Был Януарий рад все это услыхать. Жену с восторгом стал он целовать, живот ей ловить, всячески ласкать. Сам Соломон сказал в своих нам притчах, не каждого в свой дом пускай. Мы старики, но плотный штот созрел, который начал гнить. До смерти мы не расстанемся с желанием запретным. А кто это? Седая голова, зеленый хвост? Простите, вы о чем? О собственной жене узнать все не стремись. Что Бог тебе послал, тем и доволен будь. А прочим не пятись, тревоги позабудь. Мой ман, мы в лес, мы в лесок.